Держава сказала: дадим стране угля. Субботний классный повод, чтобы проявить себя. Там будет вся богема, все мои сябры. И может быть за працы колтанем потроху мы. Субботник, субботник, пришел каждый работник. Кто реже, кто копает, кто тягнет, кто мяте. Субботник, субботник, а кто такий мерзотник? Мерзотник – это той, кто на субботник не иде. Мерзотник – это той, кто на субботник не иде. Ой, что за нога упала трохи? Звил. Як добре, что у нас такий ось дружный лихтарат. Виходим на суботники 20-й год подряд. Мерзотники сидять по хатах и кров нашу п'ють. А мы в борьбе со смертью подставляем свою грудь. Субботник, субботник, я кочегар и плотник. Могу строгать и резать, и жару добавлять. Субботник, субботник, ну а кто таки мерзотник? Мерзотник – это той, кому по морде треба дать. Бо он не хочет за субботник 5 рублей отдать. Ну, Андрюха, позовешь пятеру, а? А чем слушай? Вот, блин. Людей сплочает очень работа задарма. Але Господь мерзотнику не дал понять ума, что долг святой народа, не глядячи на лень, работать же бесплатно, ну хотя бы один день. Мерзотник, мерзотник, ну выйди на субботник, почувствуй, как приятно работать просто так. Мерзотник, мерзотник, подсваратый исходник, ну в общем, не рассчитывая от государства благ. И ты еще имеешь свое мнение? Дурак. Да здравствует субботник и наш головный агробригадир! Собачку! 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 Ку! Собачку! Андрей, подожди, это что, получается, что у меня вот запрещенные цвета? Бело-красно-бело? Слушай, это вражеские цвета, я не могу! Я лучше с начесом, пускай уши холодеют. На холодец. Зато с начесом. Немножечко повалился. Ну так бывает на субботнике. Любите родину, мать вашу! Что ты меня съешь?